Спорите, да? да. А что, у вас глаза болят, да? Да, а у вас? У меня нет, я же ведь без черных окуляров. Я думаю, у вас глаза болят. То, вы знаете, у меня детство из Украины. Я помню, всегда сидел у телевизора в черных очках. А -а -а. Типа того, что когда Ну чтобы зрение, скажем так, не воспринимал такие. А -а -а. У -у -у. Вы, вы... Вы не пробовали писать научную работу по восприятию глаз с телевизора? Не, не пробовал. А вы пробовали? То есть я же не в черных глазах в этих сижу, в очках. Так я же тоже не ученый. Так я же в очках не сижу. Так уж в очках сидите. Так я же в окулярах. Так я же тоже в окулярах. Не, вы в очках. Не, в окулярах. Ну, это же очки. А чем отличается очки от окуляров? Ну, окуляры — это слово «око». У вас нету, у вас слово «око» нет. Кто вам такое сказал? Хорошо, а есть. У вас глаз? Конечно, есть. Конечно, глаз. есть. А глаз? А зачем вы очки назвали? А у нас есть, у нас есть а, слово нет, «око». Нет, да я спрашиваю, «Послушаюсь. но глаз. А почему вы назвали? Но глаз Сами должны крещи. быть глазницы. А почему у вас очки? От чего пошло? Я сам. Я же вам объясняю. У нас есть слово «око». Я, я... Вы слышали? Вы слышали русское выражение? О, око нема, око нету такого в русском Подождите, подождите. А вы слышали такое выражение в русском языке? Око за око, зуб за зуб. Ну, Слушайте. это же опять мы с Украины взяли. Это ж мы, мы злодеи по, по полной это. программе. Ну, что ну ж ну, ты. Не, что мы с Украины-то взяли. До речи, хочу запитать. сколько э, э, слов в русском словнике? Что? Сколько слив у русского словнику великому? Ну, вы знаете, если взять, допустим, слова даля, великороссийский язык, это больше 200 тысяч слов. Боже! если взять... Боже! Секундочку, секундочку, я же договорю. Дайте договорю. Ага. Можно говорить? Ага. Смотрите. А если взять первые первый слова uh, украинского языка 1911 года, по-моему, если не ошибаюсь, mm -hmm. uh, то там... 60 тысяч слов. 60 как так получилось? Да? То как мы, так получилось. Там мы, значит, взяли слова российские до себя, правильно? Конечно. Да. Слушайте, а можете мне, я по-русски, вы слушайте, а можете мне объяснить, что означает, ну, например, месяц года, май? А что означает месяц года, январь, февраль, ну, март, вот, вот, апрель? Да и так все остальные. Ну то все остальные. Долево, ну, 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 и... посмотрите, у нас май угу. а цитрады, у это травы. Угу. Травы растут. А что, а шо в России май растет? А у вас, подождите, а у вас, у вас это у кого? В Украине. А в Украине откройте, посмотрите, я не а понял. я сейчас. же я русский не что означает, Да я понял, я же объясняю. А ты же говоришь, что вы братья, да, но русские, это братья, правильно, да? Ну, сомнительно, ну, да. А добрый, вот скажи, и, и славяне, правильно, русские? Славяне, да. да. А вот как будет, вот, например, э, вот на русском языке красный, а как будет на украинский мове? Червоный. Червоний. А как на белорусский? Не понять не а, тоже червоный. А как на польский? Тоже так само. А как на словацкий? Да подождите, подождите, давайте, давайте. Ну, давайте это, это, но мы славяне все. Да но ты... я, я понял, я, вас понял. Мы славяне все. Помним, но... Я вас понял, но... я а да, вас. Ну, да, скажите, давай, пожалуйста. Давай, давай, давай другое слово, давай лук возьмем. подождите, как... подождите, давайте, давайте давай теперь я спрошу вас, давайте теперь я спрошу вас. А скажите, пожалуйста, как будет э, по-украински слово сухой? Сухей? А как бы слово путь? Шлях. А как бы слово сухопутный? Сухопутный. Чекай, Я, забыл сухопутный. Сухопутный. Вот облом то да? Вот как не складывалось. Все а, а, почему, не сухошляк? Ну ну а что ты должен быть сухошляк? Ты, ты себе так думаешь, что сухошляк? То не сухошляк. А скажите, как будет а, как соковыжималка по-украински? Бетискач. Как? Соковый тыскач. А как будет сок по-украински? Сик, сиковый тискач. Ага, а уже Ну, сейчас тебе как? Ага, что то не складывается, да? Ну, все складывается. Ну, нет, что-то не складывается. складывается, склады. Да нет, зачем? А, <laughs> не складывается да. никак. Вы знаете, а если... А вот Сукопутный, ты сказал, все на земле вот. А, суноземный, а, сухоноземный. Наземный, сухопутный, суноземный. А скажите, а скажите мне, пожалуйста, такую еще вещь. А как будет по-украински слово «город»? Что? Город как будет по-украински? Место. Место. А есть какой-нибудь а, Что? Ну, Ужгород. Почему он Ужгород, а не уж мисто? Почему Выжгород, а не уж вы же, ну, ты а Звини, говорят, а вы же мистер, почему, извини Игорь, они вы же Ну, назвали, да. ну какая разница, есть мистер, вас город называют. Город, да. Город, а что, а например, Москва, почему не, не Москва-град? Просто Москва и все. А просто Москва, а что не Петербург-град? А Петербург, потому что это Петр Первый назвал город в честь своего покровителя Святого Петра. А что вы сейчас Ленина назвали? В смысле Ленина назвал? Ну, был Ленинград, в честь Ленина. Ну, был Ленинград, был Петербург, был Питер, там, там много названий было, и а. что? Так у вас есть хоть один ну, город, который называется, который называется, окончание на место? Хоть один, хоть город. А назовите? что, вы надо на место, да? да? Ну ты а идешь, ну ты идешь. Да что такое? А, ну, добрый. Хоть один на место, давай я тебе не так. Ну, а, а что на, на, на от город у вас тоже немає, наприклад, я був в, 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 ну, наприклад, И что, воронеж. Ты что воронеш? Шо там, є тоже? Москва Вороніж, хер догониш. Ну, значить, кому що. Ну добре, хотів тебе спитати. Розкажи мені, що сталося між Росією і Азербайджаном? А чому з тим перебув на тим, то да, бо мені ти знаєш, що язик туди, язик сюди, колобок. В українському словнику, аби ти знав, знаходиться двісті п'ятдесят тисяч, у вашому сто шістдесят тисяч. І русське правописання Ломоносов написав у 1756 році. А до того ви не могли навіть говорити, село з селом не знали мови. Не, от так то, а ти будеш розказувати, Петро І, коли в армії було, подивися книжки, які він там писав, навіть команди не було. І Катерина вже послала Ломоносову в Україну, щоб він написав з церковний взяли слова. От ой, ви ті запозичні травень, ма... верніше, январь, февраль це не ваші слова. Ви і не були. І так само червоний, ви попридумали, хочу, я не кажу, давай. А тепер, а тепер... Що я не хочу вже більше з тобою?